Добрый день, читатели сайта КП в Украине. Сегодня у нас в гостях президент Украинской ассоциации медицины сна, сомнолог, кандидат медицинских наук, главный врач лаборатории сна Юрий Нестерович Погорецкий. Здравствуйте, спасибо, что пришли, нашли время. И будем сегодня мы говорить о проблемах сна, почему же люди страдают бессонницей и другими заболеваниями, касающимися сна. Собственно, вот первый вопрос. Расскажите, пожалуйста, сколько часов в сутки нужно спать, чтобы чувствовать себя нормально? И могут ли от недосыпа развиваться какие-то заболевания организма? Коротко, доказательно. На сегодняшний момент Нобелевская премия, полученная в октябре месяце нашими коллегами, сомнологами, врачами, генетиками и хронобиологами, подтвердили то знание, которое мы знаем. Надо спать 8 часов. Это неопровержимый факт. 7 плюс 1, то есть можно днем еще часик доспать. Хронический недосып или же недосыпание, или неправильный сон, или неполноценный сон, в конце концов приводят к основным заболеваниям, которые вы знаете в жизни. То есть на сегодняшний день мои рекомендации, как сомнолога, президента Украинской ассоциации медицины сна, все вопросы диагностики, лечения, реабилитации и профилактики различных заболеваний должны начинаться с изучения проблем сна у данного пациента. То есть неврология, эндокринология, кардиология, психоневрология, сексопатология, педиатрия, акушерство, гинекология. Все специальности, все болезни, которые вы знаете на сегодняшний день, надо начинать лечить с нормализации сна у пациента. Потому что гипертоническая болезнь, в конечном итоге, скажем так, последние крайние точки, это инсульты, инфаркты происходят ночью под утро. Когда человек полностью уже истощает свои запасы кислорода, падает резко, кислород снижается, и в этот момент более 100 тысяч инсультов в год в Украине и более 50 тысяч инфарктов в Украине. А также самые главные причины внезапной смерти во сне – это храп и апноэ, банальный храп и апноэ, которому мы, к сожалению, в стране не уделяли должного внимания. Теперь на нашей стороне сомнологов поддержка нобелевских лауреатов, которые это подтвердили. Открытие не вчерашнего дня, открытие уже длится, работа над этим проектом с 80-х годов прошлого века. Нельзя нарушать свои биологические ритмы, циркадные ритмы. Есть цикл сна и цикл бодрствования. За счет сна нельзя решать никаких в жизни проблем. Поэтому хронический недосып, ночные дежурства, суточные дежурства, вахтовый метод работы, все это в конечном итоге выявляется в появлении болезней. Вся неврология, весь учебник неврологии можно внести в обязательный расклад диагностики и лечения нарушений сна через лабораторию сна. В мире этой проблемой уже занимается более 40 лет. Мы только-только начали, 12 лет практики и более 20 лет теоретических знаний этих, поэтому делюсь в первую очередь с врачами. Вы первые, которые встречаетесь с пациентом. Задайте один вопрос. Видят ли у вас родственники остановки дыхания во сне? Обязательно спрашивать родственников. Пациенты с проблемами во сне себя ночью не видят. Вот в этом коварство сомнологической науки. Пациенты сами говорят, сегодня опять очередной пациент был, меня ничего не беспокоит, абсолютно никаких проблем. Проблемы у жены. Один нюанс я начал за собой замечать, что я засыпаю за рулем. Все. А то, что у него 80 остановок, пауз сегодня ночью мы нашли, минимальный кислород 60, при норме 98, а реанимация начинается с 85%. То есть вот эту катастрофу можно увидеть. Поэтому я люблю сомнологию, нырнув из кардиологии, потому что ночью, на утро уже результат. Пациент уже выспанный, бодрый, активный, хотя при этом он не спал, не высыпался в течение 8-10 лет, и он это признает. Так вот, проблема сомнологии касается каждую семью, потому что, во-первых, дисциплина начинается с детства, культура сна. Детишки должны ложиться в 21:00, но там будут следующие вопросы, я так догадываюсь. Поэтому еще раз, короткий ответ. 8 часов сна. А сколько человек может обходиться без сна? Это очень жестокие эксперименты, доказательные, но, очень хорошо, что книга рекордов Гиннесса закончила принимать рекорды по нарушению сна. Почему? Потому что все эти эксперименты со сном чаще всего заканчиваются плачевно.
Максимальный срок жизни человека без сна 5-6 суток. Поэтому, когда хвастаются, там, 72 часа не спал, вот у меня повышенная работоспособность, начинают рассказывать, я сплю по 5-6 часов в сутки. В конечном итоге, рано или поздно, в первую очередь, это проявляется на сердечно-сосудистой системе. У всех практически наших пациентов с нарушениями сна психоневрология страдает, появляются страхи, фобии, бессонницы, начинаются транквилизаторы, снотворные, антидепрессанты. Но пользы они не приносят. Наоборот, при длительном приеме годами, а то и иногда десятилетиями возникает синдром рикошета. Принимая снотворный препарат, это вызывает нарушение сна дополнительно. Поэтому в лаборатории сна, как ни странно, мы снимаем пациентов со снотворных, мы снимаем пациентов с антидепрессантов, потому что мы показываем естественный физиологичный путь налаживания своего сна. А как можно наладить свой собственный сон? Ложиться в определенное время, возможно, температура воздуха и влажность должна быть специальная. Что должно быть для того, чтобы человек нормально мог уснуть и спать полноценно? Первое. По элементам культуры сна. Совет, который надо воспринять априори и передать своим детям, внукам, правнукам, надо научиться ложиться спать в 10 часов. Очень сложно работающим человеком. 15. Нет. Работающий человек заканчивает в 19:00. И что? И начинаются тренделки, посиделки, интернет до часу, до двух, до 3. Нет, к сожалению. Планшетки, телевизор, телефоны лучше из спальни вынести. Это главные убийцы снов, нормальных снов. Дальше. В комнате, в спальне должно быть тихо и темно. Гормон мелатонин, который вырабатывается с 10 часов вечера до 24, самая главная его дозировка, любит тишину и темноту. Поэтому шторы зашторены, свет прожектора, рекламы через окно запрещается, оно не даст возможности заснуть. Даже через закрытое веко свет экрана монитора, планшетки попадает в центр зрения, активизирует его, а рядышком находится центр сна. Заснуть после этого очень сложно. Дальше. В комнате должно быть тихо, то есть не должно быть храпуна. Это большая проблема для всех, кто живет в доме с храпуном, не только в комнате, в спальне. То есть, один храпящий вызывает нарушение сна у всех окружающих. Во-первых, он сам себе мешает спать храпом, он никогда практически не ныряет в глубокие фазы сна, потому что храпит, видит и слышит, а храп это прелюдия к остановкам. Поэтому и окружающие, даже с берушами, в ушах бедные жены до кровавых мозолей не могут заснуть. Во-первых, они всю ночь толкают, не храпи. Второе, они видят походы в туалет наших пациентов. Побеги в туалет возможны до 12 раз за ночь. И мужчины, и женщины. Ни в коем случае это не связано с аденомой и простатитом. Сразу открываю секрет, чтобы потом не забыть. Ночные побеги в туалет. Кого это беспокоит, обратитесь, во-первых, в лабораторию сна. Мы докажем, что есть проблемы со сном, с остановками дыхания. А во-вторых, побеги в туалет вызваны пиками артериального давления в момент остановок дыхания. Идет гипоксический шок, пиковое давление, которое ночью никто не меряет и никто не может померить. Для этого существуют суточные мониторы давления. Мы обязательно еще дополнительно обследуем пациентов. И на фоне гипертонического криза человек бежит сбросить лишнюю жидкость. Это защитная реакция в туалет, чтобы опустить давление. Пришел, лег, заснул. Снова апноэ, остановка дыхания, снова давление. Как только мы ликвидируем апноэ, 8-12-разовые побеги в туалет прекращаются. Годами лечатся у урологов. Довели до токсической печени. Все стерильно в нижних мочеполовых путях. Все стерильно, все чисто, никаких проблем нет. Аденомы, простатита нет. Пациент продолжает бегать в туалет. Поэтому первыми, кто на нас начали направлять пациентов, были урологи и ортодонты, кстати, которые начали заниматься прикусом детишек, формировать нормальный прикус и заниматься капами. В этот момент они увидели, что у детишек есть все-таки апноэ. Поэтому параллельно мы сотрудничаем с любыми специалистами. В ассоциации у нас более 750 врачей различных специальностей, в том числе сексопатологи, в том числе педиатры. Надо понять, что проблемы со сном начинаются уже у плода, когда он еще в утробе матери. Если беременная храпит, а храпят из них 50% беременных, то есть если есть храп, сужается глотка на фоне эндокринологического отека глотки у беременных, это провоцирует повышенные моменты возникновения гипоксии и апноэ.
и на фоне гипоксии мамы, гипоксия плода заканчивается плачевно выкидышами или недонашивание плода. То есть уже в это время плод страдает. Все взаимосвязано. 50% причин выкидышей – храп и апноэ беременных. Не должно быть 500-граммовых, которыми хвастаются выхаживанием, что не выхаживают акушер-гинекологи 500-граммовых. Но не они выхаживают, занимаются этим потом неонатологи. Акушер-гинекологи в момент постановки, установления беременности должны беременную отправлять в лабораторию сна. В Европе, в нормальных развитых странах беременную курирует акушер-гинеколог и сомнолог, как ни странно, до последних дней родов. Особенно в последнем триместре. Установили беременность в лабораторию сна и исключаем нарушение дыхания. Или кислород, или маску СИПАП одеваем, чтобы ликвидировать апноэ. Все эксперименты, которые проводились, научные доказательные моменты с беременными, подтвердили, СИПАП-терапия является высокоэффективным методом. Все женщины доносили в срок, родили в срок и вовремя были выписаны из роддома. Без последствий. Дальше. Новорожденные. Главная причина смертности новорожденных – апноэ во сне. Это внезапная смерть младенца? Внезапная смерть младенца. Поэтому я с гордостью могу сообщить, что наконец-то у нас в Украине, благодаря энтузиазму, доктору, коллеге моему, сомнологу, неонатологу, в Ахмадете существует, открылась лаборатория сна. Поэтому у кого есть с новорожденными проблемами, риски, остановки мамы покупаются эти бэби-алярмы, переживает, нервничает, это психопатия у мамы, очень страшно, действительно это страшно. Но поэтому сегодня есть возможность установить эти причины и ликвидировать при помощи приборов. Присосок, прищепок, таблеток, операций никаких на сегодняшний день не существует методов, кроме механического пути. При помощи компьютеризированного компрессора подается поток воздуха, глотка открывается, человек спокойно спит. Ну, а если это временное лечение? Или состояние временное, но все зависит от состояния апноэ. Апноэ – это остановки дыхания во сне. Их есть два вида. Обструктивная, когда спадается глотка, и центральная, когда мозг забывает давать команду дышать на грудную клетку и на диафрагму. Надо разбираться, какое апноэ, поэтому существует лаборатория сна, потому что центральное апноэ, например, это пулевые ранения головы и шеи, которых у нас сейчас достаточно много будет и есть. Это контузии, которых достаточно много. Это вирусные инфекции, энцефалитные инфекции, инсульты, черепно-мозговые травмы. Банальный грипп может нанести осложнения на мозг, и возникают повреждения, которые не дают возможности давать команду мозгу передавать на дыхание, на диафрагму, на грудную клетку. В таких случаях вариант бывает пожизненный. Но в нашей практике более 400 пациентов в течение 9-12 месяцев привели себя в порядок, использовали элементы культуры сна, модификацию образа жизни, провели, некоторые даже поменяли профессию и ушли с этого прибора. Закончились пьянки, гулянки, командировки, суточная работа, вахтовый метод работы. Привели себя в порядок, используя элементы культуры сна, начали спать нормально, высыпаться нормально, и через 10-12 месяцев ушли с маски. Кто-то похудел. Рекорд нашего похудения в лаборатории сна, хотя мы не диетологи, не гастроэнтерологи, 119 килограмм за 4 года. Парень поступил в возрасте 25 лет. Тема очень актуальна для молодежи, нарушение сна, храп и апноэ. 217 килограмм в 25 лет. Поработав 5 лет ночью с американской компанией до 2-3 часов ночи. Депрессия, потеря семьи, суицидальные мысли, набор веса. При нормализации сна ликвидировали ему апноэ, плюс 5-разовые посещения бассейна, минимум, культура сна, модификация образа жизни позволили похудеть. Сегодня он уже даже без маски, только ждет единственный нюанс, пластическую операцию, подтянуть чуть-чуть кожу живота. Раз уж мы заговорили об апноэ, я чуть-чуть продолжу. В общем-то, ответили. Жена пишет: мой муж сильно храпит, даже беруши не спасают. Как можно лечить апноэ? Можно ли доверять рекламе? Таблетки от храпа, какие-то прищепки на нос продаются. Я так понимаю, это не авантюризма на храпе за последних 20 лет достаточно много. В первую очередь, не режьте язычок мягкого неба. Не отрезайте его. Существуют методики
подтянуть язычок, но ни в коем случае не ампутировать его. В одной из последних передач, на одном из ведущих каналов, я, к сожалению, должен признаться, что меня проигнорировали, мое мнение проигнорировали. Пошли на операцию язычка у пациента, у которого было зафиксировано 30 остановок в час ночью. Апноэ, то есть тяжелая степень апноэ. Если бы мы восстановили ему поток дыхания с увлажнением, трофика восстановилась бы, не исключено, что язычок бы сам бы потянулся и исчез. Но этого не дали. Меня использовали очень неправильно, не предупредив меня. Режиссеры были предупреждены, я их заведомо уже предупредил. Резать, в данном случае лечить храп и апноэ не поможет. Тем более у него были эпизоды центрального апноэ. Что резать при центральном апноэ, если проблема в голове? И тут отоларингологи, некоторые, к сожалению, продолжают работать стародедовским методом. Была написана монография одного профессора «Резать храп». Резать. Подрезается мягкое небо, кажется, что оно захлопывало, равняются носы перегородки и отрезается язычок. Повторяюсь, по современным методикам наши лор-врачи знают, мастер-классы проводились, на съездах они знакомились с этой методикой, даже практически обучались этой методике. Язычок – это датчик глотательного рефлекса. Ампутировать его нельзя, его можно только подтянуть. Если мы его сампутируем, то нарушается весь глотательный рефлекс и, возможно, борщ, кофе, все будет литься через нос. А на апноэ, которое происходит ниже, оно никак не влияет, апноэ остается. И здесь катастрофа в чем? Пока его режут, пока его оперируют, пока ему прижигают потом что-то еще, видя неэффективность, врачи тянут резину. И за этот год-два в таком состоянии при тяжелой степени апноэ пациенты приходят к нам с большим увеличенным сердцем, кардиомегалия, и ждут пересадку сердца. Поэтому призываю, уважаемые отоларингологи, не творите беды. И читайте в интернете, изучайте современные рекомендации. Европа, Америка отказалась резать, оперировать уже более 10 и 15 лет соответственно. Таблетки, соответственно, не существует. Нам надо открыть глотку. Как ее открыть? Трубочку, протез, пружинку поставить невозможно, потому что рядышком находится пищевод. Нам надо сохранить глотательный рефлекс. Поэтому в мире никто этот механизм пока придумать не может. Взяли компьютеризированный компрессор, подали поток воздуха на вдох чуть-чуть больше, на выдох чуть-чуть меньше. А дальше человек сам себе дышит. Задача открыть глотку. Давление в приборе 20 см водного столба. Буквально как оно выглядит, вот так. Все. Атмосфер нет. Задохнуться невозможно. Клапанных аппаратов, клапана в этом приборе нет. И поэтому боязни, что ночью не проснется и задохнется, не должно существовать. Методики более 37 лет. Нравится этот метод лечения, потому что он является единственным золотым стандартом. Приезжали в Украину отоларингологи Великобритании, Германии и Франции. И еще раз проводили мастер-класс. СИПАП, СИПАП и еще раз СИПАП. То есть компрессор, который работает стопроцентно и ликвидирует апноэ. В спрее, мази нет. Поэтому не стесняйтесь. Если вы сомневаетесь, есть ли у мужа апноэ или храп, ну, во-первых, он мешает вам, и вы будете счастливы, если вы ликвидируете храп. Во-первых, муж станет более работоспособным. Во-вторых, ликвидируется опасность заснуть за рулем, потому что доказана статистика мировая, каждое третье ДТП в мире происходит из-за заснувших за рулем храпунов, апнойщиков. Каждое третье ДТП. 19 миллиардов долларов американские страховые компании теряют из-за заснувших за рулем. От 2 до 12 тысяч жертв ежегодно только в одной Америке. От 70 до 100 тысяч травмированных. Ближе к нам такие же самые цифры пропорционально, но надо понять, что Чернобыль свой мы проспали. Поэтому сегодня диспетчерские службы аэропортов, вокзалов, дальнобойщики, водители пассажирского транспорта, все проходят обязательно диагностику нарушений дыхания во сне в лаборатории сна. Минимум раз в год. Теперь вы должны понять, насколько мы отстаем. Секретное предприятие Toyota, оружие их секретное было более 25 лет тому назад. После обеда все на конвейерной линии обязаны были поспать. Час времени в приказном порядке.
Сейчас американские компании изучают этот опыт и выявили следующий момент. Это оказался чистый бизнес. Работоспособность во второй половине дня после часового сна оказалась на 50-70% выше. То есть дневной сон полезен, получается, да? Меньше ошибок, меньше травматизма, меньше аварийности, меньше инсультов, инфарктов на рабочих местах. На 30-40% меньше инфарктов. И на 30-40% меньше больничных листов по простудным заболеваниям. У выспанных людей иммунитет высокий, они меньше болеют по простудным заболеваниям. У нас еще есть вопросы про лунатизм, например. Здравствуйте, в детстве страдал лунатизмом, часто просыпался не в кровати. Может ли лунатизм проявляться сейчас во взрослом возрасте, пока не было случаев? И какие методы лечения лунатизма существуют? Может ли он передаваться по наследству? Снохождение, сноговорение мы часто наблюдаем у нас в лаборатории сна, в том числе, в первую очередь, конечно же, у детишек. Пока факт не доказан. Есть предположение, что это генетически наследственный момент, но если взять чистый лунатизм, чистое снохождение или сноговорение, является не опасным явлением, если оно не связано с гипоксическими моментами у ребенка, с апноэ. Если все чисто, спокойно, он полноценно, нормально дышит, но ночью он бродит, тогда совет номер 1. Первое. Аккуратно разбудите его. Миф о том, что их не будить. Да, вот я хотела спросить. Миф о том, что не будить, это неправильно. Аккуратно разбудите и потихонечку, мягко, ненасильственно положите в кровать. Успокойте, разговорите и пошел дальше спать. Главное, чтобы не наткнулся на какие-то острые предметы, вазы, там, стекло в шкафу. Очень важно, чтобы тепло, уют был в доме и не перегружать ребенка днем физическими упражнениями, языками, слишком, или телевидение, страшилки смотрит, не те фильмы, которые им надо этим детям. Более того, не вовремя ложиться спать. Нормализовав культуру сна в семье, и детишки начинают укладываться в 21 час, когда в доме присутствует любовь, и ребенок это видит, от этого можно уйти. Если разобраться, детально расспросить бабушек, дедушек этого ребенка, то можно выяснить, что или мама, или папа когда-то в детстве тоже ходили. Чаще всего это ничем не угрожает, но доказан момент, если во взрослом возрасте у человека, который в детстве ходил, страдал лунатизмом, появляется снова лунатизм, то это уже настораживающий факт. Дело в том, что чаще всего такие моменты снохождения, сноговорения, или же даже человек занимается членовредительством, то есть может ходить, биться головой об стенку, при этом он спит. Он может ползать по комнате, потому что у него серьезное нарушение дыхания во сне. И мозг находит формы не давать ему спать, чтобы он не задышал, не задохнулся ночью. Дыхание не становится. Поэтому лунатизм у взрослых это уже настораживает. Поэтому бегом в лабораторию сна и посмотреть на вот эти моменты гипоксии. Если не есть и есть апноэ, то тогда это вариант защиты, не спать. Но, соответственно, оно не помогает. Поэтому нужно таких пациентов бегом на диагностику, и успешно можно это лечить и избежать. И, во-вторых, на фоне гиперстрессов, хронического стресса появляются моменты лунатизма. У взрослых людей тоже. Поэтому постарайтесь не перенапрягаться в жизни. Эмоциональные нагрузки могут спровоцировать, да? Да. Вы уже несколько раз сказали, что детям нужно ложиться спать 21:00. Это потому что гормон вырабатывается именно с этого времени, да? И тут есть вопрос, да, вот у меня племянник 4 лет до 2 часов крутится, не хочет ложиться спать, а утром его не добудиться. Нужно заставлять ложиться спать 9 часов? Нет. Я всегда привожу пример, что в еврейских семьях подзатыльники не дают. Своим опытом, своим жизненным поведением родители сами должны показать пример, что они в 10 часов уже спят. Весь день так с утра проводят и так работают, заканчивая спортивные состязания и бассейны до 19:00 за 3 часа до сна, чтобы не было перевозбуждения. Не включают активные игры вечером. Обычно папа приходит вечером там, в 8-9 часов вечера, начинает ребеночка щекотать, посмеяться, побегать. Нет, папа, не надо догонять те моменты, которые вы не успели днем. И ребенок, конечно же, после этого уложить очень сложно. Были эксперименты, в том числе с телевидением, когда ребеночку 2,5 года мама объявила демократию, когда хочет ребенок ест, когда хочет спит.
Я наблюдаю это страшное зрелище, когда ребенок самостоятельно 2,5 годика укладывается к часу ночи. А плюс у нее еще грудничок маленький. Мама уже никакая, психоневрология страшная. И ребенок, вижу, психопат, конкретный. По рекомендации попробовать все-таки укладывать в 9 часов через месяц. Получили колоссальный, удивительный ответ, такой проходящий мимо. Мама даже не обратила на это внимание, настолько она не поняла, насколько это важно. Ребенок через месяц, как с ее слов, стал больше улыбаться, ребенок стал какой-то счастливый. И пошла дальше. Я сакцентировал внимание, обратите внимание, ребенок стал более счастливый и более адекватный, более часто стал улыбаться. Все, нормальный сон, соматотропный гормон роста, так же, как и мелатонин, вырабатывается в это время, с 9 до 12 ночи. Поэтому детишки растут именно в этот момент. Таланты их раскрываются в этот момент. Потом все остатки ночи, все знания раскладываются по полочкам. Не перегружайте, самое главное, ребенка. Научите своим примером укладываться, постепенно смещая до 3 до 4 ночи, научите ложиться вовремя. Это секрет номер 1. Второе. Детишки могут просыпаться так же, как и взрослые, по лунатизму, ввиду отсутствия нормального дыхания ночью. Он задыхается, поэтому он просыпается, например, эпилепсия, крайняя степень такая демонстрация, он задыхался, резервы были, а потом мозг не выдерживает и дает в виде эпилепсии. Или просто пробуждает. Еще случаи отсутствия культуры сна в семье. Папа-ресторатор закрывает ресторан в 12 часов ночи, приносит домой что-то вкусненькое и с ребеночком, с сыночком 8-летним начинает трындеть, разговаривать, подъедать. До 3 часов ночи. Утром поднять ребенка невозможно. В школе он тупит, как говорят родители, и не успевает. Спит на уроках. Папе делаем замечания, отделяем папу по его культуре сна отдельно, отделяем ребеночка, лечим ему храп, апноэ. Потому что ребенок обратился к нам, родители привели его с проблемой, 8 лет 85 килограмм. Катастрофа. Как только мы наладили сон ребенку, в течение месяца ребенок худеет на 15 килограмм. С первого же утра он бодрый, активный, что вызвал шок у мамы. И наладили ему образ жизни. Вторая девочка, такая же крупненькая, толстенькая, мама приводит на консультацию, проблема с ребенком, тупит, спит на занятиях, вялая, вес набирает катастрофически, было подозрение, что есть там нарушение дыхания во сне, то же самое окно. Оказалось, ребеночек у себя в комнате спит спокойно, а в соседней комнате мама спит и храпит со страшным громогласным храпом. Ребеночка спрашивает утром, скажите, пожалуйста, скажи, ребенок, как ты спишь ночью? Она говорит, всю ночь сижу и бужу маму, маму, не хрупить, маму, не хрупить. Ребенка отдельно, маму отдельно, 15 килограмм похудения, без СИПАПа, у ребеночка все нормально. За 2 месяца она себе спокойно похудела. Работоспособная, активная, нормальная. Потому что родители. Культура сна начинается с детства. Мои коллеги-сомнологи читают лекции в детских садах. Студентам, потому что именно, во-первых, в студенческие годы самый пик нарушения, кажется, большие резервы, студенты подрабатывают, особенно кто за рубежом, пытается подработать в кафе, в казино, в ночных клубах, чтобы заработать денег. И там начинается сбой. И 2, 3, 5 лет, и они никакие. Айтишники, программисты, молодежь, не ищите вот эти всякие гаджеты, спать по 20 минут, спать по 2 часа, спать днем, а ночью не спать. Все это вот бескультурье ваших родителей. Советский Союз не приучил родителей спать и отдыхать. Он учил работать, вкалывать и зарабатывать деньги. А учить спать и отдыхать никто не учил. Поэтому поверьте, почитайте результаты Нобелевской премии. Я сам не сразу такой умный стал. Ночные дежурства с первого курса института. Но если бы мне тогда сказали, вот циркадные ритмы изучай, и шеф мне об этом говорил, но все скептически к этому относились. А теперь результат есть. Нобелевская премия просто так не дается.